В 2014 году на выставке MWC Nokia представила 3 своих первых смартфона на базе Android, и один из них Nokia XL, о котором мы сегодня с вами и поговорим. И давайте сразу перейдем к внешнему виду. Уже к 2014 году все смартфоны Nokia, от простых кнопочников до смартфонов Lumia, были выполнены в единой дизайн-системе. Исключением не стала и Nokia XL, которая выполнена в похожем дизайне. Матовый яркий поликарбонат, который отлично смотрится и чувствуется в руке. И дизайн Nokia XL — это одна из сильнейших его сторон перед армадой безликих китайских смартфонов на базе этой же системы. Впереди находится фронтальная камера и кнопка назад для удобной навигации по уровням меню и возврата на главный экран. К сожалению, спереди установлено не защитное стекло, а обычный пластик, который отлично собирает отпечатки пальцев, и уж не стоит думать о каком-то олеофобном покрытии. Смартфон работает на базе Android, но с множественными особенностями. Главное из них, что здесь нет никаких сервисов Google. И сама платформа Nokia X Software Platform, как ее называли создатели, была построена на базе Android Open Source Project. И позиционировалась эта серия не как Android смартфоны, а прежде всего как смартфоны для запуска Android приложений. Странно, ну ладно. Переработано здесь почти все, и узнать операционку от Google здесь почти нереально. Поверх Android здесь установлена фирменная оболочка от Nokia, уж больно напоминающая Windows Phone на начальном экране, а также некоторые элементы, позаимствованные из серии Asha и операционной системы MeeGo. Экран можно разблокировать вправо или влево обычным свайпом, и вы попадаете на главный экран, который состоит из плиток. Но здесь, в отличие от Windows Phone, они скорее декоративные, чем функциональные. А еще один свайп нас переносит на экран сегодня или Fastlane. На этом экране можно видеть историю запущенных приложений, приходившие когда-либо уведомления, сделанные фотографии. Довольно интересный и удобный экран. А еще мне очень нравится, как здесь выглядят стандартные приложения, такие как будильник и календарь. Так как сервисы Google сюда не подвезли, здесь были их аналоги от Microsoft и Nokia. Например, вместо магазина приложений был доступен обычный магазин приложений от Nokia, а также магазин приложений Яндекс, который, к сожалению, не работает. Почта и календарь Microsoft Outlook, онлайн-хранилище OneDrive, карты HE Maps от Nokia, и также вам из коробки был доступен Skype. И по идее человек, купивший этот смартфон, привыкнет к сервисам Microsoft и Nokia и в дальнейшем купит себе уже смартфон не на Android, а именно на Windows Phone. Но так как это прежде всего Android, вам никто не мешает сюда установить сторонний лаунчер и попробовать сюда установить Google сервисы. Правда, бывали случаи, когда при попытке их установить смартфон просто окирпичивался. Еще из интересных фишек вам здесь доступен Glance Screen, который отображает время на заблокированном экране, а также по двойному тапу можно разблокировать смартфон. Правда, эта функция не всегда хорошо работает. В чем же была принципиальная разница этой модели от Nokia Lumia 520? И в сравнении с самой доступной моделью на Windows Phone, у этой модели есть несколько преимуществ. Во-первых, здесь есть фронтальная камера, а также есть вспышка у основной камеры. Ну и вторая причина — это, конечно же, Android, который позволяет вам устанавливать любые приложения, которых не было на Windows Phone. Что же касается обратной стороны медали, то здесь, конечно же, значительно хуже UX. Интерфейс не такой быстрый, его отрисовка не такая плавная. А многозадачность здесь значительно хуже. Вы не можете открыть список запущенных приложений, вам нужно всегда возвращаться на главный экран или на Fastlane. И сделано это из-за не самого производительного железа и небольшого количества оперативной памяти. Вот так довольно необычно и интересно выглядел бюджетный Android смартфон Nokia на Android. Что же вы думаете по этому поводу, напишите в комментариях. А также поставьте лайк этому видео и не забудьте подписаться на мой канал, чтобы не пропускать новые обзоры на легендарные и старые смартфоны Nokia. А с вами был я, Невероятный М, и увидимся в новых видео. Пока.